Вітаємо з вами в вами в студії просяна Щубіна. У нас стартує наша передача кава на вечірпну. І сьогодні на чашку кави ми запросили відомого українського боксера, якого беззаперечно можна назвати гордістю Черкас Мішоко Мішико, вітаємо вас в нашій студії. Скажіть, будь ласка, як взагалі до вас прийшло бажання займатися боксом, і як потім це бажання згодом переросло у справу всього вашого життя? З чого ви почали? Это было в 13 лет, когда я искал себя как бы, в разных видах спорта. И я занимался борьбой в детстве футболом. И пришел в зал бокса как бы, попробовать. И тут уже сыграла роль ну, тренер, хороший попался, который меня смог заинтересовать. И как бы дальше так пошло, поехало. А ви обрали насправді не найлегшу професію, тому що, тому що спортсмени це взагалі висувають багато вимог і в першу чергу професійний спорт. Так? А з якими, скажімо, труднощами зіткнулися ви в своїй професії? Ну, як би не знаю, всі види спорту важкі, якщо займатися професіонально, якщо преслідувати какую-то там серйозну цель. А конкретно я это то что, то, что то, что, например, у меня не было, я э, гражданин Грузии, и я с 12-13 лет проживаю на Украине, я не мог выступать за сборную Украины. А как бы в Грузии я не первый номер, я там на соревнованиях не выступал, в Украине выступаю на украинских соревнованиях, ну, вроде и выигрываю, а поехать за Украину выступать не могу, потому что я не гражданин. Ну, это были единственные трудности, потому что там ребята ездили, я не мог ездить, и как бы так. А вы помните, взагалі, свой первый бой на профессиональном рынке? Да, конечно, это было не так давно, два года назад всего лишь. Помню каждый бой, каждый раунд даже. А Такого так, не забудешь. Сейчас вы уже работаете с компанией против Кличков, К2 Промоушен. Расскажите про свои впечатления и вообще про співпрацю. Как потрапили и насколько вам там Да, очень приятно, очень приятно люди э, ответственно относятся к проведению турниру, к турниров э, в целом. И турниры в целом очень на высоком уровне у К2 промоушен по сравнению даже с Европой и можно сравнивать даже с американскими шоу. А як взагалі проходить ваша підготовка до бою? Ну, в першу чергу, психологічна так, підготовка. Можливо, у вас є якісь там ритуали, якісь можливо, певні там, професійні забувони в такому? Ні, нічого так, конкретно такого нету. Просто є бажання, желание там своїх цілей, які я поставив для себе. А який бій вам запам'ятався найбільше з усіх, які, які ви проводили? Ну, найтяжі, як це, наверное, всі скажуть, хто бачив бої, це бой, в котором был самый сильный соперник из моих, ну, пока что. Это Олег Карабков, и как бы от этого боя решалось, я буду дальше боксировать в профессионалах или нет. И слава богу, получилось, что я выиграл, и дальше боксирую пока что. Ваши ритмы не пишаются вашим издумуткам? Как он вас подтримует? еще радить? На что сподевается? Ну, конечно, гордятся на родине, там уже как бы все знают отец, отец вообще гордится, поддерживает по-всякому. А мать, мать переживает, потому что это все равно удары, это бьют сына, это всегда переживание. Для нее главное, чтобы было здоров и все было хорошо. И а чем в вашем жизни, в вашей карьере ведомый боксер, на кого вы ревняетесь? Конечно, есть много боксеров, так нельзя выделить как бы одного, там, двоих. Но есть много хороших боксеров, которые, ну, я просматриваю их бои и как бы, может, что-то и беру, насколько это получается. А так, то много боксеров, так перечислять можно долго. А с кем с таких вот ведомых и знаменитых, там, может, в будущем вы бы хотели провести бой? Я, конкретно, ну, таких соперников нету. Если станет такой вопрос, что надо с кем-то отбоксировать за то, что стать чемпионом мира, как я этого хочу. Я буду боксировать. Ну, там посмотрим. С кем из ведомых спортсменов? Потребуете звездок? Как вы как, э -э как бы такого, чтобы поддерживать, такого нету дружеских. Ну, так знаем, пересекаемся с ребятами на турнирах, же. А що взагалі для вас місто Черкаси? Ми всі знаємо про те, що родом вас в Ось Грузії. Зараз ставши відомим таким от всеукраї... всеукраїнського рівня, все-таки більше часу ж проводити все-таки не в Черкасах. Я не буду говорити громкі слова, що это там мой дім, моя родина. Ну, как бы, как не було. Моя родина це Грузія, там де я родився, я всегда это говорив. Но Украина, в Украине и в частности в Черкасах я провел всю свою сознательную жизнь там, с 12 лет. И у меня друзья, как бы ребята, с кем я общаюсь, это в основном черкасы и украинцы. И мне тут хорошо, я пока никуда не собираюсь уезжать. Безопречно, бокс и ваша профессиональная деятельность занимают большую часть вашего времени. Но все-таки удается найти час для каких-то других захоплений, хобби, возможно, какого-то? Как бы такого хобби нет. Хочется, конечно, где-то отдохнуть, пойти с ребятами пообщаться, с которыми давно не видел. Многие даже обижаются, потому что там и по школе есть товарищи, с которыми я очень хорошо общался с университета и там помимо университета были же знакомые не успеваю со всеми переобщаться, они обижаются, потому что вот, бывает такое уже и говорят, что сознается, там уже профессионал. Но это ни в коем случае не так, потому что я там утром, вечером тренируюсь, что ли на сборах, а когда приезжаю, там хочу провести время. Ну, там, например, с конкретными людьми, я же не могу разорваться и как бы, ну, этого не избежать, по-моему. А какие, взагалі, планы будут на майбутнє и про что, взагалі, мрия Мишико Баселия? Планы, планы, все, все планы нацелены на профессиональный бокс. Я усердно готовлюсь. Вот с Нового года, там, буквально с 5 числа мы уже начали тренироваться и по сей день тренируемся. Ждем боя, но он никак не состоится, к сожалению, пока еще, потому что в стране такая ситуация. Надеемся, что в апреле все-таки он будет, а дальше посмотрим. А мечта стать чемпионом мира, Ми вам бажаємо, щоб ваша мрія здійснилася. Ми дякуємо, що стали гостем нашої студії. Нашим глядачам нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Мішико Буселія, відомий український боксер. Дякую.